Всем привет! Сегодня мы будем получать дыхание ветра. Для этого нам нужно 20 рогов демона и победить Гримма. Идем убивать демонов. Вот наш первый демон. Для вас это будет 2 секунды, а для меня вечность. Вот мы и собрали 20 рогов демона. Идем к Гримму. Лучше просто ресетнуться. Вон тут челики о чем говорят. Вот и наш Гримм. Разговариваем с ним. Я сейчас его выиграю и вернусь к вам. Я его выиграл.
Говорим с ним еще раз, чтобы он нас обучил ветру. Вот мы и получили ветер. Всем пока, завтра буду экзамен проходить.